Итак, сегодня у нас 21 мая 2021. Наши сны такие. Висят, висят вещи такие на веревке. Подъезд какой-то жилого дома с зелеными стенами, с красными лестницами. Женщина с большим пятном на лбу синего цвета. И голос говорит: сними немедленно. Это первый сон. Второй сон следующий. Человек идет по улице вниз. Там находятся дома. Люди в форме ходят по улице, что-то ищут. Дальше видим какие-то коридоры. Какой-то комплекс торговый. В нем только один магазин. Все остальные здания пустуют. В нем мужчина и женщина. Мужчина полноватый, женщина тоже. Они торгуют продуктами питания. Говорят то, что у них есть свободные места. Кто-то хочет снять это помещение для продажи продуктов. Дальше видим следующий сон. Значит, у нас получается то, что есть контейнер, есть организация, люди, много людей. В общем, эти люди в какой-то группе состоят. А они, значит, производят овощи какие-то. Овощи — это картошка. Картошка хранится в каких-то ангарах. Верхний ангар — это чистая картошка. Средний ангар — это подгнившая. Нижний ангар — это подвал. Люди спускают в подвал картошку на больших сетках. Люди держатся за руки, над головами у них сетка такая, как защитная, от того, чтобы не видели самолеты их. Они спускают в подвал, потому что картошка гниет. А дальше происходит следующее. Контейнер болтается на кране. Ветер сильный, человек цепляется за контейнер, его сшибает с какой-то контейнером, он хватается за контейнер. Дальше видим какой-то типа крана. Там стоят аккумуляторы, большие аккумуляторы наверху крана. Человек пытается залезть. Холодно, идет дождь, слякоть какая-то, большой ветер. Что-то качается. Дальше возникает актер. Актер похож на Нагиева. Он бросает двухстволку, садится на мотоцикл и говорит: волк тебе товарищ, и уезжает. Дальше рассыпается эта группа на определенные группы. То есть происходит разрушение чего-то. Видим девушку. У нее двое детей. Она сидит в кафе. Дети говорят no, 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 а девушка говорит si. Основное слово si. Дальше видим людей, которые ходят по улице. Это много людей. Они состоят в какой-то организации. Организация, которая выращивает овощи, фрукты. И они, значит, собраны вокруг какого-то, в общем, какие-то высокие такие волнистые из асфальта. Там есть мотоцикл, он прыгает, попадает задним ходом с коляской. Едет по улице, человек кричит: у меня получилось, типа трамплина. В общем, колбаса, которая в таких упаковках, она зафиксируется вверх по каким-то склонам. Бегун, высокий человек с белыми наушниками, бегает быстро. Мы его видели. Дальше, но его обгоняет маленький человек. Бегун в зеленой форме, маленький человек в голубой форме. Дальше происходит то, что человек обгоняет всех на большом транспортном средстве зеленого цвета. Еще раз повторяю, там большие такие спуски, их несколько, он перепрыгивает с одного на другое. Вот и весь сон, в принципе. Самое основное — это, конечно, организация, которая вокруг кто-то, какие-то, видим, металлические золотые вот такие буквы Г штучки, они цепляют какие-то продукты питания. То есть они фиксируют на каком-то склоне продукты питания, такие как типа как колбасы. Это такая овальная штука, их несколько, но они падают, они рассыпаются, куда-то падают вниз, скатываются. То есть их кто-то фиксировал, но они не зафиксированы. В общем, основное — это большой ветер, контейнер серый, который качается, сшибает. И организация, и, в общем, конечно же, все это сон. Никакое отношение, скорее всего, ко мне не имеет. Просто это будущее.